Ассаламу алейкум, витаю вас, друзья. Сегодня 27 сентября 2022 года. С вами снова я, Уарти Аслан. На канале Реалити 21:00 по Берлину и 22:00 по Джохару, соответственно. Друзья, приветствую вас. Так, где он? Приветствую, приветствую, приветствую. Как известно, мобилизация полным ходом идет в России. Но это не только на этом останавливается вся ситуация. Видимо, террористы из ФСБ решили всесторонне, массово нанести удар по цивилизованному миру, нанести удар по Украине. И давайте об этом поговорим. Итак, друзья, кроме мобилизации, к мобилизации и к людям, которые покидают фашистскую Россию, мы еще вернемся, поговорим об этой теме. Но я хочу вам показать видео, кадры с места утечки на Северном потоке, которые опубликовали в море, в Балтийском море, которые опубликовали датские военные. Это газовое пятно, которое из-под воды выходит газ. Большая экологическая катастрофа, по всей видимости, ожидает Балтийское море. И некоторые под вот этой информацией, которую я запостил в разделе сообщества, фотографии я разместил, видео я не размещал, пишут, что Чечня внутреннее дело была, теперь Европа становится внутренним делом. И никак этому не возразить. Те миллиарды, те триллионы, которые зарабатывались в обмен с Россией, при помощи России зарабатывались, в обмен на отказ от своих принципов, на лицемерное, подлое закрывание глаза на самые страшные преступления, которые творила фашистская Россия в отношении чеченского народа, чеченской нации. Все возвращается, и те миллиарды и триллионы теперь придется возвращать, тратить. И, к большому сожалению, скорее всего, придется заплатить огромным количеством человеческих жизней. Вот так закон бумеранга работает и всегда возвращается. Слава Богу, хотя бы сейчас попробовали остановить, помочь Украине, остановить этот террористический банду, террористическую, самую опасную террористическую организацию всех времен и народов. Им это нравится, когда их так ужасают, как о них так говорят. Но, к сожалению, вынужден сказать, потому что нам это не нравится, мы этим констатируем, что это самые конченые подонки и преступники на этой земле. И хотел бы напомнить, что сказал Джохар Дудаев. Русизм — это особая форма человека-ненавистнической идеологии, основанная на великодержавном шовинизме, полной бездуховности и безнравственности, отличается от известных форм фашизма, расизма, национализма особой жестокостью, как к человеку, так и к природе. Принцип действия — уничтожение всего и вся, тактика выжженной земли. Отличается шизофренической формой мания мирового господства, обладая рабской психологией, паразитирует на ложной истории, на оккупированных территориях и угнетаемых народах. Русизму характерен постоянный политический, юридико-правовой, идеологический терроризм. Просто ничего нельзя ни добавить, ни одного слова убавить. А вот давайте одновременно с этим. Еще в 2018 году спецпредставитель Госдепартамента США по вопросам Украины Курт Волкер
говорит, в результате российского вмешательства теперь общается с матерейшим просто преступником, пропагандистом с матерым, да, они не все бывают такие, как, например, там, Буданов или как какой-нибудь Шаманов. Они разные, эти террористы. Они могут быть в виде Венедиктова, они могут быть в виде какого-нибудь Киселева, который сейчас живет в Киеве. Они могут быть разных типов. Это очень серьезная, очень с большой историей, долгой историей, вековой историей террористическая организация, поэтому они умеют все, они умеют мимикрировать, они умеют, ну, все имеется в виду для того, чтобы проталкивать свою, все плохое они умеют, скажем так. И вот смотрите, представитель США в Украине Курт Волкер забывает о 300 тысячах граждан Чеченской республики Ичкерия, убитых в России. А может, он и не знает, что Чеченская республика Ичкерия — это Европа. Боснийская война была весной с 92 по 14 декабря 95 началась в 92 и закончилась 14 декабря в 95 году. То есть еще год после этого шла первая русско-чеченская война, потом еще началась вторая русско-чеченская война. И вот что говорит Курт Волкер. В результате российского вмешательства теперь и оккупации этой территории погибло более 10 тысяч человек. Это самое большое количество жертв войны в Европе со времен Балканских войн, со времен войны в Боснии. Я ничем другим, как пособничеством, соучастием в этом преступлении, замалчивание преступления, я ничем другим назвать не могу это. К большому сожалению, мы сами виноваты, чеченцы. Да, конечно же, над нами очень упорно работали, весь мир помогал, и вот такие Курты Волкеры вот этим замалчиванием так помогали. Я, знаете, как объясняю, когда для себя, это еще было сказано в 2018 году, 4 года назад, я постил у себя в Фейсбуке вот эту информацию о Курте Волкере. Я для себя это объясняю тем, что эти люди были соучастниками этого преступления. Именно поэтому эти люди не хотят сейчас об этом говорить. Так себя ведут некоторые украинские журналисты, там, некоторые политики и так далее. Не трожьте наших независимых, наших интеллектуалов. Фашисты убили наравне с нашими бойцами. Погибли очень много наших интеллектуалов, наших патриотов. И есть оправдание тому, в каком положении мы находимся, да, для некоторых из нас. Ну, для некоторых, конечно, этого оправдания недостаточно. Нужно что-то делать, нужно как-то привлекать внимание. Сейчас, например, на границе между Грузией и фашистской Россией людей было видео, не пропускать. Я разговаривал, я спросил у грузинки одной своей знакомой, она сказала, не пропускает чеченцев, ингушей Россия. Она отделяет чеченцев и ингушей. И нам надо быть с этой страной, да. И это делается для того, чтобы этих людей отправить на войну. Да, некоторые за взятки, некоторые еще как-то удается пройти, но в основном это Россия не пропускает. И нам нужно жить с этой страной, да? Нам нужно сосуществовать с этой страной. И я, конечно же, в корне с этим не согласен. Вот такие вещи увидишь в Фейсбуке. Фейсбук каждый год, именно в этот же день, напоминает тебе, что ты постил. И вот про Курта Волкера я постил именно 25 сентября, 2 дня назад, 4 года тому назад, плюс 2 дня. Вот такая вот ситуация. Границы перекрываются из фашистской России, уезжать нельзя. Запускаются разные слухи, какой-то выездной мобильный военкоматный там пост выезжает там на границе Грузии. Не знаю, правда это или нет, тут уже не разберешь. Потому что гибня ФСБ запускает информационные там разные провокации. И не поймешь,
где правда, где нет. Вроде бы люди переходят, уже грузины разрешили переходить людям уже не на транспорте, пешком. Была фотография, огромное количество людей уже ринулось. Раньше там на велосипеде, там на самокате, какие-то там, где нужно ехать на транспорте, там нельзя ехать. Это, скорее всего, русские сделали, я точно сейчас не могу сказать. Там, где проходит транспорт, там не может идти человек пешком. И вот продавались велосипеды, самокаты, ну вообще бред. Собирались разные, наверное, со всей Осетии собрали самые плохие, сломанные, дешевые велосипеды. И продавались вплоть до 70 тысяч рублей. Там рухлядь разная продавалась. Велосипеды, которые можно купить там, я не знаю, за 3000 рублей и так далее. Вот такие вот дела, друзья. Мы идем, как и ожидалось, идем к большим жертвам. Потому что банда, террористическая банда ФСБ не уйдет просто так. Она будет забрасывать трупами. Вот, кстати говоря, это фотография, где люди переходят, открыли им границу, и они уже пошли пешком. Уже разрешили. Не знаю, кто, русские или грузины не разрешали идти пешком, но вот разрешили. Протесты в Дагестане продолжаются, но очень сильно фашистская власть испугалась этих протестов. Несколько матерей, потому что они боятся, что взорвется вся Россия. Вся Россия начнет протестовать. И запускается теперь слух, что, возможно, из Дагестана больше призывать не будут. На самом деле так и может произойти. Может быть, они могут чуть-чуть отступить. Вся сила этой власти, да, она не имеет никакой доктрины, догмы какой-либо не имеет. Она может меняться, мимикрировать, изменяться, что угодно делать. Может она вот таким образом она может себя вести. Поэтому, может быть, сейчас в Дагестане приостановят, но я напоминаю дагестанцам, выпускать из страны вас не будут. И как только вы все успокоитесь, и это касается и русских, и татар, и бурят, которых больше всего погибло, наравне почти как с Дагестаном, всех будут забирать. Женщин уже всех забирают, врачей уже всех, им уже объявили, что женщины будут все отправляться на фронт. Короче говоря, реально все будет бросаться в топку. Ну и одновременно взрыв газа, подрыв, экологическая катастрофа в Балтийском море, в других местах. Еще они что-нибудь придумают, потом у них есть биологическое оружие, химическое оружие. Это тоже будет задействовано, это тоже будет использоваться, я не сомневаюсь в этом. Удар будет наноситься очень мощный. И, по всей видимости, сейчас будет испытание атомной бомбы, которую русские террористы где-нибудь у себя в фашистской России испытают. Где-нибудь на полигоне. И, конечно, покажут нам фото, видео, съемки. Ну, посмотрим. Как ситуация будет развиваться с Дугиным и с Гиркиным, которые тоже должны сейчас оказаться по сценарию, если, конечно, они не отказались от этого сценария, должны оказаться где-нибудь на территории Украины и оттуда уже руководить вот этим мясом, которое призывается. Но, несмотря на это, люди на стороне Украины уже знают, чем не имеет значения 100 тысяч, сразу миллион туда русские прислать не могут, их они собрать физически просто не могут, хотя очень стараются. Ну, пришлют они сейчас резко, быстро 100 тысяч. Уже первые задержанные, плененные есть. Я вам сейчас покажу это видео, которые были призваны по мобилизации 21 сентября. Именно в первый же день, когда террорист Путин об этом заявил. В Украине строятся, они уже есть, но еще строятся, уже здесь на Западе обсуждается, как делать, на 100 тысяч военнопленных
лагеря для военнопленных строятся, где их будут содержать, потому что количество уже превышает возможности Украины где-то их размещать, этих военнопленных. А когда пойдут вот эти абсолютно немотивированные, ну первые еще, которые сами пошли по повестке, это клинические идиоты, которые пошли, их не все, конечно, там много людей были против, но какая-то мотивация у этих клинических идиотов, участие из вот только-только насильно мобилизованных, может быть, какая-то мотивация у них есть. Но вот далее, которых будут сейчас набирать, у них мотивации нет абсолютно никакой, и люди будут сдаваться в плен. В огромном количестве. Русские, наверное, как-то будут делать так, чтобы справиться с этой ситуацией, чтобы люди не сдавались в плен. Например, я обратил внимание в последнее время, очень много роликов я вижу, где люди, даже из ЧВК так называемого Вагнера, это, наверное, зэки там были, из террористической банды ЧВК Вагнер, они без рожков, у них автоматы без рожков, без магазинов. То есть им патроны не выдают, у них весь какая есть экипировка есть, а вот рожков не дают. Это говорит о том, что этих людей им выдадут только патроны, только в самый последний момент. Ну что ж, это их страна, они сами до этого довели. Так, что я вам еще хотел показать. Тоже сегодня я сделаю, не как обычно полуторачасовой, а покороче сделаю стрим. Также произошел самоподжог в Рязани. Мужчина поджег себя перед военкоматом. Лучше бы, конечно, он этого не делал. Последовал другому примеру. Но вот человек поджег и как-то тоже проявил такую гражданскую позицию. Он остался жив. Слава Богу, такие люди не должны погибать. К сожалению, пока их не так уж много, таких людей. Но будем наблюдать, будем смотреть, что будет происходить дальше. Покажу вам видео пленного вновь мобилизованного. И потом потом покажу, как еще берут в плен некоторых товарищей из террористической армии фашистской России. И потом перейду к вашим комментариям. Я, Пашков Алексей Владимирович, 1977 года. Призван московским военкоматом 21 сентября 2022 года. В ряды советской армии. Какой советской армии? Ой, Российской армии. Прибыл в город Куперск убивать националистические батальоны. Когда я сюда попал, я понял, что никаких батальонов тут нету. Находятся одни обычные мирные жители, старики, женщины, дети. Я прошу таких уродов в такой форме, как я, больше не приезжать сюда. Я искренне сожалею и раскаиваюсь, что так поступил. Так, таких уродов попросили не приезжать. Уроды, вы слышите? Не приезжайте туда больше. Надоели вы уже. Так, небольшой двухминутный ролик, как берутся в плен 2 майора и в общей сложности 15 оккупантов. Иди обратно! Не, не буду назад. Пойди. Запустил! Тебя опустили, где остальные? Подождите, нет, я... Сюда, блядь! Вам не с первого минуты. Извиняюсь. Сюда! Ебать, нашли! Блядь, я
Ой, два орка. Там их пиз... Пацаны, сейчас гранатом РП! Сюда! Вы выходите! Бегом! Быстрее выходь! Это сейчас обратно будем открывать! Давай! Аккуратно! Выходь! Стой, выходишь! Аккуратно! Собака, отмечал Рон. Выходь! Вышли! Иди сюда! Сейчас, да, сюда вышли! Сюда! Сил! Нет! Выходь! Сюда все! Где все? Ты куда? Надо догонять. А, Пожалуйста. Надо машину, блядь. Иди обратно. полупал! Не, не подумай. Пустили быстро! Пойди. Можешь сюда. Допустил. Все опустили, где остальные? Короче, пополнили ряды пленных, которых будет еще больше и больше. Друзья, я перехожу к вашим комментариям. Давайте пообщаемся немножко. Так, ассаламу алейкум, Довели. Алейкум салам. Спасибо, что заходите, Довели. Рад вам. Так, и брат Юсуп Тимирханов, алейкум ассалам. Русские взорвали свою трубу. Да, Дестройер, абсолютно так. Я уверен в этом. Латентный хоббит 10-10. Ассаламу алейкум. Всем привет, людям доброй воли. Алейкум ассалам, латентный хоббит. Ситуация выходит из-под контроля. Асан, что эти страны сами говорят? Ну, собираются. Ответ будет, не волнуйтесь. Знаете, я пока конкретно, конечно, не знаю, что они говорят. Ответ, ну, говорят одно, что с Россией будет конфронтация, это неизменно. Сейчас будут решать проблему экологической катастрофы, много сейчас будет задействовано служб, средств и так далее, людей. Ну, посмотрим. Здесь есть агентура старая, там, советская агентура еще с тех времен. Есть не только в Германии, здесь в странах постсоветского пространства, которые мечтают вернуть былое величие свое, когда они постукивали и были уважаемыми людьми в обществе. Не знаю, что будет, не знаю, что будет, но с этой ситуацией, конечно, справятся. Мир не может не справиться с этой проблемой, понимаете? Не может. Не может просто. Народ, подпишитесь, пожалуйста, на Бориса Стамахина. Он живет в Киеве. Прекрасный человек. У него мало подписчиков. Слава Ичкерии, слава Азову. Саид. Да, я тоже призываю вас, присоединяюсь. Я об этом у себя постил. И подписывайтесь на Бориса Стамахина. И подписывайтесь на мой ТикТок канал. Ребят, нас много. Подписалось там, я не знаю сколько человек, ну, может 100, даже меньше какой там, после того, как я попросил. На этом новом тот мой канал забанили, как вы знаете. По всей видимости, на время, я думаю, его когда-нибудь разбанят. Наш Дуди Муси Джоухар был прав, да, брат Юсуп Тимирхан, верно. Доброго времени суток, всем бюстик, хюлиль, мастеря, маш, воль, хойо, леди Маш.
Доброго вечера. Салам алейкум, братья ночи. Ва алейкум ассалам. Салам маршал. Ну, чуваш, дерев салам маршал. Ой, то есть нас в этом мире другие страны не воспринимают за людей. Расходный материал. И поэтому пусть этот путлер нажмет на кнопку. Тойзан, ты очень зол. Я тебя прекрасно понимаю, Тойзан. Прекрасно понимаю. Но он нажмет на кнопку. Он уже нажал. Например, нажать на кнопку — это объявить всеобщую мобилизацию. Это начать еще больше убивать русских и украинцев. Да. Ну, русских не всем жалко, а вот украинцев не хотелось бы, чтобы убивали особенно. К большому сожалению, там есть и наши чеченцы, которых будут туда посылать, которые абсолютно не хотели бы этого делать, и это наши люди. И начав мобилизацию, он нажал эту кнопку. Взорвав сейчас, оба говорят, газопровода Nord Stream 2 и Nord Stream 1, оба произвели взрывы, и сейчас происходит утечка. Как с этими людьми иметь дело? Вот просто, ну, сами задумайтесь. И уже кнопка нажата. Сейчас, ну, это будет продолжение, конечно же. Они будут пытаться всячески эскалировать эту ситуацию, чтобы просто заставить Украину, Запад, Америку отступить. Я не думаю, если Запад, Америка, ну, Украина решает, конечно, принимает решение, в первую очередь, Украина, если она примет такое решение, это будет просто предательство всего, что она сделала по отношению к своим бойцам. Но я не думаю, что они так сделают. Абсолютно не думаю. Потому что слишком уже далеко зашло. Вспомните, вначале я сказал, когда только эта война началась, что у войны свои законы. Да, это не мной придумано, так и есть. Она уже развивается, уже там появляются определенные персоны, определенные лица, которые действуют таким образом, как они считают, идейные, сумасшедшие, там разные люди появляются. И теперь миру, то есть в любом случае придется решить проблему с террористом Путиным из банды ФСБ. А здесь, на Западе, продолжают вещать, разговаривать. Вот, братья Ингулбаевы приглашаются на разные там настоящее время, какие-то эксперты, какой-то информацией владеют, там их что-то спрашивают. Фейгин стал самым, наверное, приглашаемым человеком на украинском телевидении. Гудкову приглашают. Но это все понятно, что это за люди. Нет, продолжают с ними разговаривать, приглашать их. Кто-то с ним еще, кто-то считает с их мнением, потом читаешь комментарии, там люди пишут, вот, молодцы, там сидит Киселев и Фейкин. Человек Киселев, помните этого ведущего, который уехал давно в Украину и подготавливал почву для пропаганды заранее, как будто его там вытурили и так далее. Это агенты КГБ. Он читал лекции, как мне рассказали, он читал лекции, был в Афганистане, кстати говоря, и по этой пропагандистской, идеологической линии. И потом в КГБ читал лекции по пропаганде и так далее. Ну, короче, в доску просто КГБшник. Но это никого не смущает, они сидят и разговаривают. И ты прав еще раз, Тойзан. Да, этот мир не считает нас за людей, не воспринимает нас за полноценных людей. К большому сожалению. Но нам нужно делать так, чтобы считались с нами. Ишдукар, вайнвашчод нахита, однину, тахам цабоквай, вайдайча, вайберталдича, инкарича. И воздаган. Плевали мы на этот мир, алишами, сам даться дверск и альч. Дальше, да, диваем лирду, атидо чора, так, ишбая биз. В любом случае, мот карбабиз, кудинец. Мюжик самой карматься бои. С русскими общий язык найти невозможно. Да. Чеченцев и ингушей Казахстан на вторую родину. Осколе. Спасибо, Осколе. Спасибо. Я знаю, я тоже смотрел. Некоторые казахи, ну я одно видео видел. Казах говорит, что
ждут они чеченцев, ингушей, приезжайте, кавказцев ждут и так далее. Спасибо, конечно. И знаете, сейчас россиянам, наверное, русским, наверное, очень нехорошо, когда всегда называть грузин, там, кавказцев черными, чурками, мурками там, и так далее, а потом ехать в Таджикистан, Казахстан, Грузию. Бумеранг, как говорится, бумеранг. И сколько видео снимается разными людьми из Грузии, из других мест. Казахстана, я с Казахстана видел, с Таджикистана видел, где говорят, там, почему не говоришь на таджикском, там, ну вот, помнишь, брат, я квартиру не сдам, там песни накладываются. Ну, короче, приколы за приколами. Как говорится, если шутим, если есть смех, то уже хорошо дело. Путлер испугался больше всех шамана. Надо срочно его на волю. Аслан, где-то читалось, что Крашников хотят отправить в Дагестан подавить их протесты. Если они туда пойдут, хочу, чтобы дагестанцы их подавили. Ну, это может быть утка, просто закидывается. Или просто есть люди, которые очень часто дезинформацию закидывают и таким образом пытаются как-то привлечь к своей персоне внимание. Для чеченцев, ингушей, у казахов всегда двери открыты. Это ваша родина. Спасибо, Асколи, спасибо. Так, всем салам, шалом, витаю. Салам, шалом, файтер, витаю. Так, маш вольно, чинох. Новости из помойки. Разобью несколько частей. После проведения референдумов на оккупированной территории Украины в России появится новый федеральный округ Крымский. Да, кстати говоря, есть такое. Слышал. Как предполагается, в него войдут Луганская, Донецкая, Запорожская, Херсонская области, а также полуостров Крым. Об этом пишет газета «Ведомость» со ссылкой на источники, близкие к Кремлю. Да, Вайтер, спасибо, что напомнил. И это так, именно так, да. Провели они референдумы, так называемые референдумы, это не назовешь, псевдореферендумы. И там 90%, 97%, там огромные проценты. Ну, как на России заведено. На России так заведено делать. По данным издания, представитель территориальную единицу будет, представлять территориальную единицу будет бывший директор госкорпорации Роскосмос, да, фашист Дмитрий Рогозин. Надо было добавить, файтер, да, так, я тоже это читал. По словам одного из собеседников газеты, решение о Рогозине будет принято в ближайшее время, и оно с большой вероятностью будет положительным. Да? Посмотрим тогда. Нет ничего более глупее, чем самолинчевание типа самоподжога. Любой нормальный человек утилизирует своих обидчиков, а не самого себя. Так как оккупанты только порадуются, что враг самомогилизировался. Да, тоже верно, Фоннес. Когда, например, в такой ситуации, если ты совершаешь самоподжог, ты не наносишь никакого вреда. Да, ты показал протест. Но этот протест, он ничего не решает. Вот такая акция, даже если человек погибает, этот выжил, мужчина, получил ожоги, шел на своих ногах, когда его в больницу заводили. Но сам факт, если ты живешь в какой-нибудь цивилизованной стране, где человеческая жизнь что-то значит, а есть общество, которое отреагирует на такой поступок и как примет какие-то меры, это можно понять. Ты не хочешь убивать человека, там, например, какого-нибудь судью, который принимает решение в соответствии с каким-то законом. И ты ничего не можешь сделать с этой системой, и ты понимаешь, что судья не виноват, у него есть рамки определенные, в которых он находится, правовые, и он не может за них выходить, из-за тебя делать исключение. И тогда ты как бы обращаешь на себя внимание, поджигаешь себя, там что-то делаешь, общество обращает на это внимание, вмешиваются там необходимые компетентные лица, и что-то там меняется. А здесь что? Ты показал, да, ты сгорел, все. Никто не заметил. Миллион человек сейчас отправят в огонь просто.
где ты там сам это сделал. И все, да, это, ну, говорит о том, что человек не согласен. Это, хотя бы это говорит, хотя бы это. Но так, конечно же, это неправильный поступок, и я здесь с тобой полностью согласен. Чебараш, Джин Мурзаев. Ну, в раю наши можно подумать, угомоните уже, надоел, взрослый человек какой-то занимаешься, чебараш, чебурашка ты. А то еще, да, мы вас прямо в раю нашли, можно подумать. Ну, что-то я не понял тебя. Ну, рад, что тебе понравилось. Россия. Что такое? Отлично. Так. Ассаламу алейкум, доброго вечера, Александр. Асай, а что по поводу протектората? Продвигается дело? Можно поподробнее чуток? Ва алейкум ассалам. Что, мы зависли, да? Все будет известно, Варган. Продвигается, все готово, все отлично. Пока мы эту тему решили поместить под гриф «секретно». И пока оставим ее в этом положении. Работа ведется, все нормально. Все нормально, можно сказать. Ури, алейкум ассалам. Друзья, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Частично мобилизованные орки, сокращенно ЧМО, могут только стать органическим удобрением для чернозема на украинских полях. Частично мобилизованные орки. Да уж. Залп из томагав под корягу. Только полная капитуляция Оркостана. Да. Витаю, шановный. Приветствую, уважаемый. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Витаю вас, Георгий. Светлых людей независимости от нации жалко. У рашиста утилизировать. А рашиста утилизировать надо. Да, довели. Аслам, помнишь грязные шутки ваты про будем драить унитаз за границей? Казахи, грузины и прочие принимающие страны. Поздравляю вас, к вам едет огромное количество рабочей силы. Дайте им поработать. Да я помню, вы там уезжаете, там, мне лично, я в чат-рулетку, когда заходил, мне говорили, да, ты уехал, там, подметаешь им, там, это делаешь. Лучше я тут буду подметать, чем в Москве, если подметать или там, я не знаю, чистить разные там вещи. Я хочу, чтобы баран пасли в степи, говорит Асколи. Ну, Асколи, у тебя есть шанс теперь, нанимайте. Так, Гудок младший говорит, если не давать визы, то типа +1 мобик гибневый трюк. Гудков говорит, младший Дмитрий, да, этот, который, говорит, если не давать визы, то типа +1. Я не знаю, как быть в этой ситуации. Я просто не знаю, как быть в этой ситуации. Мне надо чеченцев, чтобы вывести оттуда, чтобы им дали визы. С россиянами мы не россияне, и нам это никак не относится. Но я понимаю, что если их запускать сюда, с ними вместе придет огромное количество агентуры, киллеров и так далее. Ну, посмотрим. Посмотрим. Чистка еще в Европе от этой агентуры не началась. Посмотрим. Киселев абсолютно ублюдок. Он говорит, что вот русские хорошие люди, вот только с Путиным не повезло. А так-то они, конечно же, просто красавчики. Да это гибнюк, которого пригрели. Как и Невзорова пригрели. Ну, я просто теряюсь иногда в поведении Украины. Вот ее руководство, не поймешь там, кто за кого, что. Бардак полностью. Главное, чтобы в тылу не проиграли.
На фронте побеждаем, да он. Ночи ног, Александр Делесла Машо. Евгений Киселев окончил еще в Совке курсы переводчиков ГРУ. Украинцы проглотили появление у себя этих упырей, но если нравится, пусть наслаждаются. Да, файтер Израиль. Ну, ГРУ, значит, да, я ошибаюсь, значит, из этого. Ну, вот он сегодня с Фейкиным, который тоже относится к ГРУ. Ну, вся эта система подчиняется, конечно же, ФСБ в любом случае. Ну, наслаждаются. Наслаждаться, я не думаю, что они наслаждаются, но вот такая вот ситуация у них. Посмотрим, да, вот. Посмотрим. Так, русские не способны работать, они нашарники. Это довели, они пока не способны. Вот сейчас у них деньги есть, они пока только выехали и так далее. А деньги имеют такое свойство заканчиваться, да, особенно у москвичей они были. Ну, побольше, не то, чтобы там какие-то деньги. И сейчас бегут-то в основном, у кого есть деньги. И пройдет несколько месяцев, да, буквально месяц, два, три. И все станет на свои места, вот вы увидите. И будут и работать, кушать-то всем хочется. И понты пройдут, и все вернется, да. Я видел видео одного казаха, он обращается к Путину, говорит: Владимир Владимирович, говорит, так много мужчин приехало, а нельзя женщин тоже в армию призвать? А то, говорит, много мужчин, а женщин не очень много. Я так думаю, скоро и женщины побегут, потому что их тоже будут призывать. Так, Черива алейкум ассалам, массерга салам ашал душуншик. Вместе делал. Ответится, да, не стоит прогинаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нами. Ну, почему бы и нет, да. Мы не прогибаемся и не прогнемся, да, Алмула. А слова отличные из песни, верные. Бамут маоэль машу алейкум ассалам. Фрея хоюэль маш. Сюрдикёль масира. Так. Всем чеченцам хочется сказать: не обольщайтесь протестами в Дагестане. С нас хватит этих дагестанцев. Больше имамов нам не надо. Чири. Сокит обочинах, отсуман да 100% обочин да укон. Ама архал метадах диш мадуйтам да дохшልч эрбольч нанош эрбольшልч да иш угардох байан бутигата цан хак делла дой и бог дат way хал хилчун тиши боштул сокит обочина. Ночи, Баркалшун. Если что, сирена иногда бывает тут. Марш воль. Ночи. Так. Так. Асан, это их проблема. Они будут везде расшатывать. Да, Уре. Асан, ваша, я иногда смотрю политику Украины и удивляюсь насчет Невзорова и Киселева. Да, есть там такие. Ассаламу алейкум, витаю, друзья. Жаль, опоздал. Алейкум ассалам, аду машуэль. Так, он и коммент, человек машуэль. Блинкин судуйте, ночи ног. Блинкин заявляет, что будет очень мощный ответ фашистской России, говорит, будет Блинкин. Мне тут присылали разные видео. Хотел вам вот я вам хотел показать, оно где-то есть в интернете, но, к сожалению, я сейчас не смогу найти. Это возвращаясь к той ситуации, где нам рассказывали, ну, что будут обучать 2 недели, подготавливать и так далее. Вот
человек, которого только что призвали, он из танкистов, ну, самые первые, короче, которые зажарятся. Их сразу, как вы видели, 21-го призван, сегодня 27-е, уже задержан. Короче, 6 дней прошло, минимум надо сутки до куда-то добраться, получается, да, сутки, двое. И, грубо говоря, 4 дня их где-то продержали, или он уже 4 дня был в бою. Короче, сразу же пошел в бой, вот которого вот украинцы задержали и призывал уродов в такой форме, как у него, не приезжать. И вот другой урод в такой же форме, и вот он как раз тут. Давайте послушаем. Всем привет, на связи первый танковый полк. Первый Нам танк. официально сказали, то, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет. Хорошо. Официальные командиры полка подтвердили эту информацию. 29-го у нас отправка предстоит в Херсон. Поэтому думайте сами, решайте сами, что делать с этим в дальнейшем. Никакой переподготовки от слова того, что не стрельб, Не стрельб, ни не теоретической подготовки. Ни теории, ничего. Нихуя. Не стрель, ничего нет, люди просто собираются. Вот то видео, которое я говорил в прошлом у себя в стриме, как... сейчас я добавлю светлости. Как и размещают, смотрите, а уже зима скоро. Прямо в лесу. Ну вот, это много-много кроватей, все это показывается. В вчерашнем стриме вы помните, как женщина, если можно назвать это существо женщиной, которая разговаривала и воевала в Чечне, как она сама сказала, что нужно и жгуты самим покупать, и форму, и каски, и бронежилеты. Ну, короче, все нужно покупать. И, ну, наверное, автоматы тоже увидели, какие выдаются. Вот такие люди, ну, они для чего нужны? Только на утилизацию. И если эти люди не будут сдаваться, ну, это просто клинические идиоты. Ну, значит, так суждено. Значит, этим людям не нужно жить на земле, раз выживает сильный, умный, клинические идиоты покидают этот мир быстрее других. Аслан, ты такой древний, что у тебя чехол книжка. Ну, это очень удобно, между прочим. Ты закрываешь, и камера закрывается. Ну, вот как-то так. Удобно очень. Мой телефон прослушивается, моя квартира прослушивается, все у меня под контролем. Ну, я хотя бы, чтобы так не снимали откровенно. Я, в принципе, уже привык. Можно убрать эту книжку уже с этого телефона. Так, Бамучеры, сплошное лицемерие и со стороны Украины. 40 миллионов украинцев не могут 25 тысяч голосов отдать за признание Ичкерии. Что вы скажете, говорит? Нам только они помогут выйти из рабской гибневой арабской тьмы. Господи, храни Америку и НАТО. Все будет, но чуть-чуть Ичкерия, дай Алмова. Нам только не помогут выйти из арабской гибневой арабской тьмы. Он еще и плачет, говорит Амзат. Да, вот этот танкист, который, ну, конечно, он стрелять не умеет, он, наверное, ничего, ну, вообще учений ноль. Сразу в танк, да и танк там будет какой-нибудь 62-й или Т-34. Нет, слезу пускал. Да, я тоже подумал, плачет ли он, что ли. Ну... У меня один знакомый, я расскажу, родственник, можно сказать, из бывших.
И это было, я маленький тогда был, очень молодой я был, 91-й, 2-й год был. Его забирали в армию. Он тоже молодой пацан был, но я еще вообще маленький был. А ему лет уже 18-19 тогда было. И его забирали в армию. Декцедовсон, Советский Союз был тогда, или это вот только распад Советского Союза был. И он очень не хотел в эту. А это как раз Советский Союз был. 90-й год это может быть. Может тогда лет 12-13 было. И такую, помните, песня такая в моде очень была. Йоми, йоми, нау, там солдаты бегут там. И вот он тогда, я помню, очень переживал. И музыку, когда показывали, он не плакал, но просто не мог слушать, смотреть эту песню. А я думал, почему он не может идти в армию? Там же интересно, да. А он знал, что там ничего интересного нет, да. İşte var сагатеш. Ну, а нам там ты учму явно на смерть. Размещают орков прямо в лесу. Все верно, готовят к зиме. Ну, а это же женщина вот эта, которая собирала их вчера вот в стриме, то, что я показывал. Она говорит, спальные мешки должны быть, потому что спать где придется, там никаких казарм, там это близко нет. Короче, все как положено, дело теперь за хаймарсами и другими высокоточными орудиями. Зачем могилизантам подготовка и стрельба? Их не для этого набирали на убой. Так что, чему они там удивляются, не совсем понятно. Фонес, да? Зачем? Они живут 3 дня. Все, прибыл в атаку, прибыл в атаку. Вот такое будет. Кстати, очень много чеченцев мобилизованных, я полагаю, мобилизованные это были, я точно не знаю, раненых там вывозили в Севастополь, в госпиталь, были погибшие есть тоже очень большое количество. Всем не сообщается, трупы домой не привозятся, не все привозятся, трупы сжигаются, короче, все как на России, да, как на России. Так, Русню спасет только полное шариатское правление во главе ИГИЛ гибнявых идеологов. Батила. Шариатское правление они только нам хотят, себе они не хотят. Ни Турция себе не хочет, ни Россия не хочет, никто не хочет. Все нам хотят навязать, чтобы через это нами управлять. И вот те, кто сдавал квартиры только славянам, побежали к казахам, киргизам, грузинам. И я раньше думал, что только меня это задевает. Сдаю только русским. Там писали в объявлениях, в России писали объявления. Только русским можно с собаками или с кошками. Животными домашними можно. Представьте? Я как-то пошел снимать квартиру. И зашел. Ну, я не сказал, что я чеченец, не чеченец. Там. Ну, когда я туда пришел, она поняла, что я чеченец. А на квартире, это хороший район был, и мне удобно было в этом месте снять эту квартиру. Я много вариантов смотрел. И поэтому, хоть там и было написано только русским, я пришел туда. Посмотрел, ну, квартира мне не понравилась, конечно. И вообще такая обычная, хорошие, дорогие квартиры не писали, сдаем только русским. Писали такие, которые подешевле, какие такие эконом-варианты, там вот такие варианты. А я смотрел такой эконом-вариант, чтобы недорого. Ну, район мне был, чтобы удобный. И когда я пришел, мне квартира не понравилась. И я говорю, ну, хорошо. Там. Она говорит, нет, вы оставайтесь, там, хочет мне сдать. А у нее написано в объявлении, сдаю только русским. А мне квартира не нравится, и неудобно уже вроде. И риэлтор пришел, и это, а мне не нравится квартира. И я уже говорю, не надо, спасибо, не хочу, там, мне там не подходит, там, начал что-то там лепить Горбатова. И отхожу к двери назад, чтобы свалить. Она говорит, нет, вы мне очень нравитесь, оставайтесь, я хочу вам сдать. Я говорю, у вас ведь написано в объявлении, сдаю только русским. Она говорит, ну вы же не чурка какой-то.
понятно все. И это открыто писалось, в газетах писалось. Я говорю, ну сдавайте русским, и ушел. Вот это открыто писалось, просто откровенно просто это писалось в газетах. И никто за это не привлекал никого. Ну теперь вот, оказывается, не только меня это задевало. Я просто звонил, я уже когда нашел квартиру, я просто обзванивал и звонил и говорил, а почему вы только не русским сдаете, только русским сдаете? А чем русские лучше? А если русский бухает или не пьющий русский вам нужен? Вот такие вещи. Просто, скажем так, терроризировал риэлтора. А риэлторы, в принципе, они не виноваты. Им как квартиру выставят. Да? Не значит, что там среди риэлторов нету фашистов, этих нацистов, но они, по крайней мере, не несут ответственность за эту квартиру, и их задача сдать. Но я вот мог только дозваниваться до риэлторов и терроризировал их. Ну, было несколько раз просто мне делать нечего было. Вернее, было просто желание чуть-чуть высказать свое мнение. Хиумадается арстрим юлайна арканал долен. Сай дагадек дам элаш у нас туаз шейлу агди. Сайнри дагазам да элашун дагабалам цебич. Так, в Украине. Мождада вчера, позавчера вроде был. Профессиональная армия у Шойгу закончилась. Теперь вся надежда у рашистов на мобиков и уголовников. Так, у них на очереди Авальный, Яшка и прочие либералы-гибнюки. А вот ты заметил, вот уже идет мобилизация, людей шлют на войну, фронт, гибнут люди, уже сдаются уже вот эти насильно мобилизованные. Ни Яшин, ни Авальный не призывают там к неповиновению, к сжиганию военкоматов, нападениям на военкомов, уничтожению. Это миллионы людей погибнет. Сотни тысяч людей погибнет, которые будут отправлены на эту войну. Просто задумайтесь над этим. Что это? И потом эти люди будут представляться какими-то оппозиционерами и так далее. А почему они это не делают? Потому что сейчас самое время, что народ может восстать. И они этого боятся. Потом уже можно говорить, Путин плохой, там, такой-сякой, там, и тогда Яшин, там, на Кадырова, там, ну, по-свойски. Агенты, агент Кадыров, агент Яшин, они друг на друга там что-то создают видимость такой свободы, имитации какой-то деятельности политической или оппозиционной и так далее. Но они не призывают, выходите, сражайтесь, бейтесь до конца. Никто из них не говорит. Никто. Ни здесь на Западе, который в безопасности. Ублюдок Милов, бандит Милов. Гудков об этом не говорят, ни старшие, ни младшие. Ни другие, ничего не говорят. Почему? Потому что это очень щепетильная тема. Ее нельзя трогать. Вдруг народ восстанет. Они этого очень боятся. И все, хана. Потому что 100% хана, если этот народ восстанет. Потому что не может власть, вот эта, тем более такая власть, остановить народ. Нет такой силы, которая может остановить народ, который не согласен. Ну нет таких призывов. Нет, даже вот русская армия, так называемая русская освободительная армия, какая там в Украине сейчас выйдет. Я видел такое, было небольшое видео, было такое, какой-то командир там сказал такие вещи там. И все. А нет, чтобы и в Украине поднять вот этих русских, которые сражаются, которые перешли на сторону Украины. Поднимайтесь, сражайтесь, сжигайте военкоматы, там, бейте по башке чем-нибудь не очень болезненным, военкомов там, и так далее, и так далее. Нападайте там на отделы ФСБ, нападайте, режьте колеса машин, чтобы не увозили. Ничего не говорят. Я не понимаю просто. После этого кто-то считает, какая-то оппозиция, что кто-то считает, что они против войны в Украине. Потом Арестович начнет говорить, да, Навальный нормальный, Невзоров нормальный, третье, десятое. Но никто не призывает. Почему? Ни Невзоров не призывает. Гражданин Украины, живет где-то в Европе. Ни Фейкин не призывает.
которого везде. Почему? Все должны массово призывать. Днем и ночью об этом. Причем это русские. Если это делает чеченец, чеченец там хочет там нам гадости, сидит там на фоне американского флага, куплен там, нам плохое что-то советует. Ну где русские патриоты? Давайте, начинайте. Но этого нет. Нет. И вот это все объясняет. Один Стамахин поддержал Руслана Зинина, ну, по крайней мере, кого я видел, там еще, наверное, поддержали. Уверен, и Влад Шипицын такого же мнения, там, Саша Сотник тоже борется. А где эти, которые вроде на России не запрещены их каналы и так далее, и так далее. Еще очень важно тоже обратить внимание, все обращаются к этому Хабибу. Хабиб, скажи слово, Хабиб, скажи слово. Ни Хабиб, ни Мабиб, ни Забит и другие, ни что чеченцы, ни что дагестанцы, спортсмены, они не ради вас делают, получают по морде днем и ночью, тренируются и так далее. Они это делают ради денег. Их интересуют только деньги. И те, кто поддерживает вот этих спортсменов, которые ради денег служат людоедам, что Кадырову, что там Путину, там другим, что это одно и то же. Им плевать на вас. Это люди, которые служат людоедам ради денег. Да, они, может быть, но им плевать на вас, на всех. Они никогда не скажут, выходите, давайте это, потому что они прекрасно знают, что они служат людоедам. Хабиб, скажи, Хабиб, это сделай. Ну и что скажет Хабиб? И что? Ничего. Я выехал бы, у него деньги есть, миллионы есть. Он мог бы выехать, спокойно сказать, если он боится. Или поднять восстание, погибнуть как мужчина, сражаясь за свой дагестанский народ. Но он не скажет. Потому что у него нет такой цели. Он с Путиным здоровается, Путиным там якшается, с Кадыровым и так далее. Не знаю, короче. А потом опять пройдет время, опять нормальные парни там, ММА, спорт. Все, кто поддерживает и смотрят вот этих Хабибов, Мюшбутигабеш, Нохчичурнаш, Мюшбарища. Я их не смотрю вообще, мне не интересно. Я когда они выступают, любые российские, под российским флагом, я всегда выступаю любой другой, кто бы он там не был. Англичанин это, ирландец это, для меня не имеет значения. Абсолютно, американец, кто угодно. Против России, я если это выступаю, потому что он служит, легитимизирует, популяризирует ГБшный вот этот людоедский режим. Он же может уехать за границу и там заниматься своим спортом. Нет, не уезжает. Значит, ему это нужно. Может уехать, но он не уезжает. Значит, его это устраивает. Значит, он один из них. А теперь молчат. Сейчас вот десятки тысяч, сотни тысяч людей будет убито с Кавказа. Вот это сейчас вот такая эскалация будет происходить. Если сейчас народ не поднимется в России. И тогда все равно будут выходить люди. По-любому будут выходить. По-любому. Просто тогда уже и погибших не будет, чтобы восстать, чем погибать на украинской земле. Лучше на своей земле умереть. В конце концов. Ну, нет. Никто на это не идет. Я отсюда призывать не буду никого. Потому что мой чеченский народ самый зажатый. Их призывать я не могу. Мы потеряли. И у нас нету никаких прав, даже которые есть у дагестанцев. А другие никто не призывает. Ну, значит, всех устраивает. Ну, хорошо. Жалко, конечно. Всех мне жалко. Ну, что поделаешь. Вот такие вот овальные Яшкины и другие. Сидят здесь. Гранты получают там. И все. Леди нету. По поводу подорванного поезда больше я информации не получал. Хабиб за границей, в данный момент. Ну, мог бы хотя бы мнение свое сказать, если не высказываться, сказать, нет, не идите и так далее. Но он этого не скажет. Не скажет, он повязан. Совершенно верно, остался. Стамахин и Сотник, и все, да? Да.
Ассаламу алейкум, витаю вас, дорогой Аслам. Ва алейкум ассалам, Харзум. И я вас витаю. Я вас витаю. Так приятно смотреть на тех, кто держит портреты Путлера и Сталина, теперь плачут про Дагестан, имею в виду. Ну, там не все держат Сталина. Хотя при Сталине наши соседние республики неплохо поживились, когда нас выселили. Это факт исторический, я никого ни в чем не упрекаю. И в эту войну поживились неплохо, и служили, и именно поэтому из Дагестана большие потери, потому что из Дагестана в Чеченской республике контрактники на Ханкале огромный процент были именно с нашего братского Дагестана. Мы пошли защищать Чабанмахи и Карамахи, потом они взорвали дом Каспийский, русские взорвали военнослужащих 136-й мотострелковой, 7 военнослужащих, жилой дом взорвали. Первый. И дагестанцы пришли, нас воевали, нас убивали. Самый известный Гаджиев, который у Русмартане был уничтожен нашей героиней Айзой Газуевой. Ну вот, факт есть факт. Это никто не будет скрывать, и я не буду это замалчивать и так далее. Это мы должны помнить и передавать нашим детям. Надо всегда помнить все вот эти моменты. Помнить имама Шамиля. Я не говорил про имама Шамиля постоянно. Но если так посудить, имам Шамиль 25 лет. Мы ему удостоили его чести возглавить нас. Верили ему, сражались под его флагом. А он сдался в плен. Просто сдался в плен и доживал свою жизнь. Ему даже потом разрешили выехать в Мекку. Есть там информация, что его обманом захватили там, и так далее, и так далее. Ну, захватили, умри тогда. У тебя нет возможности достать кинжал, заколоть себя в крайнем случае. Потому что ты знамя. Ты уже не принадлежишь себе. Ты знамя. Россиянш был. Россияне. Мюлуша иш была. Россияне есть россияне. Мы должны будем в этом плане очень разборчиво подходить. Потому что там потомственные есть, которые вообще верой и правдой. Хотя и у нас тоже есть, но мы от них избавимся. Аслан, что ты думаешь про взрыв в Балтийском море? Я думаю, Фрей, это не последний взрыв. Я думаю, это диверсия, террористический акт, террористическая банда ФСБ, которая совершает экологическую катастрофу. Я думаю, это не последняя экологическая катастрофа. Я думаю, что будет ядерное испытание бомбы. Она будет взорвана где-нибудь там у них на своих полигонах или в море, где-то еще что-то. И возможно будет применение ядерного оружия. Но это я не думаю, что будет ядерное. Я думаю, что будет применение биологического, химического, какого-нибудь, что это не мы, что там где-то отдельно, что-то как-то. И будет испытание ядерной бомбы. И скажут, вот мы сейчас нанесем удар. Украина, становись на колени, мы сейчас будем по тебе бомбить там. И так далее, и так далее. Я думаю, Украина вот не отступит. Я верю и в украинский дух, силу, что они не сломятся под натиском вот этого. Потому что русские боятся больше этого ядерного удара, чем украинцы. 100%. Путин 100% боится больше, чем Залужный этого боится. Я думаю, Залужный вообще смерти не боится. Как и подобает настоящему мужчине. Я думаю, это Джохар Дудаев украинский, Залужный. И Далмула. И там вот, я вообще думаю, что Путину нужно побольше людей убить. Чтобы погибло, как мой, вот этих мобилизованных, вот это все. Вот, ну, сейчас ждут нас такие серьезные времена. Посмотрим, что будет. Посмотрим. Сегодняшние спортсмены, Хабиб и другие, являются рабами. И под заказ своих хозяев и за деньги в Колизее развлекают публику. Абсолютно так. Чирей. Абсолютно.
на России антивоенное восстание невозможно, потому что это абсолютное большинство зиганутые шовинисты-колонизаторы. Власть и народ на России едины и неделимы в своем мразотном желании оккупировать соседей. Ну, я не совсем согласен, я согласен, что абсолютно большое количество зиганутов, имперцев, там все такое. Но когда уже тебя это касается, и тебе непосредственно нужно идти в окопы, то ты уже по-другому начинаешь смотреть на свои вот эти взгляды, которые ты придерживаешься, потому что так мейнстримно, так модно, так все так придерживаются. Особенно, когда пойдут вот эти насильно мобилизованные тела, трупы обратно. Я думаю, это вот так будет. Посмотрим. Они, знаешь, насколько они очень разобщены, русские. Вы тоже, наверное, знаете, я тоже очень хорошо знаю. Среди них есть очень хорошие, порядочные люди. Очень, на самом деле. Искренние есть, там, нелицемерные есть, всякие есть, как в любом обществе. Но они атомизированы. Они не доверяют друг другу. Они объединяются только лишь, когда есть какой-то противник. Вот они против там, кавказцев объединятся, против там, таджиков, узбеков, там, сейчас украинцев. Вот они вот так объединяются. Это их как-то, они так себя чувствуют более уверенно. Они могут быть там, друзья, там, рядом, все вместе, и разбежаться, оставив друга. Вот это считается, ну да, некрасиво, но не так, чтобы это как-то слишком, ну, скажем так, не смертельно, скажем так. И поэтому, я думаю, их позиция такая, они нас не трогают, и мы не лезем никуда. Ну и, конечно, гибня. Она во всех слоях общества. Все лучшие места, управленческие места, финансовые, там, образовательные, все это люди гибни занимают. Так, я думаю, так. Это они у них были стратегические резервы, вот и пустили их под расход. Ну, посмотрим, что сейчас будет. Во Второй мировой войне Сталин 27 миллионов трупов советских солдат забросал немцев. Вот таких героев почитает российская биомасса. Да? Витаю с Киева, и я вас витаю, Киев. Эдмомедо, призываю всех ставить лайки. Дагестанцы, военные и Ачхой-Мартане многие служат. Везде, по всей республике они служат. И очень пытаются некоторые выделиться, да, показать, как они мочат чеченов. Да. Я это сам наблюдал. И в процессе разных уголовных дел, и там разных других моментов, и наслышан. Да. Хотят быть русские больше, чем сами русские. Такие есть. Так. 20 миллионов батраков пойдут на удобрение по периметру. Да. Хайоль Фрея Бюстел. Сири, Раск, Шракия, Четвер, Дуй, Цахесу, гражданин Ичкерии. Мечтва, Ракия, Ящдер, будешь тяга. Леча Дадаш. На поверку оказалось, более-менее мужественные оказались наши женщины в платках, а не мужчины в трусах ММА. Леча Ация, Легдон Дейдам. Абсолютно так. Лаптиногие дурачки думают, что нам без Зеленского не жить, но наш герой Залужный и ВСУ. И мой тоже молодец. Хороший, короче, парень, я скажу вам, Валера. Красавчик. Красавчик же есть. Ассаламу алейкум. Алейкум салам, Губик. Так, друзья, я на этом свой стрим сегодняшний заканчиваю. Спасибо, что вы смотрите, поддерживаете. Аслан, про украинские блогеры, зачитаю, начали догадываться о сущности перебежчиков типа Невзорова. А надо-то было всего лишь смотреть реалити. Рик Даллас. Да, Рик Даллас. И знаете, когда будет ценность этого реалити? Когда меня не станет, будет ценно. Люди будут вырезать куски и выкладывать. Вот вы увидите. Всего самого хорошего, друзья. Адикюэль Маш Оль.
Все будет Ичкерия. Слава Украине. Господи, благослови Америку.